Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Сам собі Господар. Сьогодні ми поговоримо про екзоти, а саме про такий фрукт, як маракуя. Родом цей фрукт із Бразилії. кисло солодкий сік маракуї має тонізуючі властивості. Всього нараховується понад 400 видів маракуїв, однак більшість із них вирощують як декоративні. Однак сьогодні ми не говоритимемо про декоративний вид цієї рослини, тому що поряд зі мною Любов Харченко, яка вже давно займається тим, що вирощує екзотичні різні екзотичні плодові дерева, рослини і так далі. Пані Любов, ми вже стоїмо поряд і вже одразу помітно, що дійсно маркує у вас вже є плоди цієї рослини. Так ну, взагалі, прийнято вважати, що її можна вирощувати тільки в странах теплих. Так как она из Бразилии, Южная Америка, Индия и другие теплые страны, якобы у нас ее выращивают только в горшках, дома, в тепличных условиях и никаким другим образом ее выращивать нельзя. На самом деле, так как ничего жизнь в движении, ничего не стоит на месте, мы попробовали ее выращивать в открытом грунте и вы развеяли миф таким чином. Да, можно сказать, что мы развеяли миф, и я расскажу, как мы это сделали, ознакомлю вас, потому что продукт это интересный, пробовать можно и выращивать плоды. Было очень много разных у нас дискуссий про то, что маракуйя не плодоносит у нас. На самом деле надо садить два сорта для того, чтобы было перекрестное опыление и можно было лакомиться этими плодами. Вот для начала можно сказать, что При посадці потрібно ей создать хороші условия. Вона любить кислый ґрунт, піщаний і корні повинні бути все время влажні. Так як це екзотичний фрукт, і він дійсно в, росте в таких країнах, де дуже багато сонця, так і є відповідний э, почва для цього, напевно, дуже багато зусиль доводиться докладати, аби виростити його в наших умовах. Чи це не так? На самом деле це не так. Вона доволі неприхотлива. Єдине, що Действительно, он любит солнце, поэтому высаживать нужно на солнечную сторону. А корни должны быть постоянно влажные. Выбираем где-то такое место, где меньше обдувалось обо ветрами, забор. Ставим сетку, как для огурцов, потому что это лиана, она будет блестись. И готовим почву для посадки. Любит кислую почву, песчаную, и любит, чтобы корни постоянно были влажными. То есть за этим надо следить, потому что э, маракуйя не любит пересыхания корней. Э, в основном она больше не прихотлива, растет очень быстро, вырастает за сезон до 2,5-3 метров, э, плетется вот так вот по сеточке, вот, красиво имеет очень цветки. Высаживать ее надо в мае месяце, когда грунт прогреется хотя бы на 10-15 градусов. Тогда мы ее высаживаем, ставим э, сетку и э, вот как мы видим, она плетется буквально Вузлі кожного лісточка у нього з'являються цвіти, і при перекресному пилені у нас з'являються плоди. Наскільки довговічна ця рослина, і коли вже вона починає давати плоди після того, як ми її висадили? На самом деле та ростіння многолітнє. мы э, э, дает на после посадки э, сразу, ну, на следующий год уже первые плоды мы видим, но для того, чтобы оно каждый раз у нас плодоносило, то есть на осень мы ее обрезаем и на годичных побегах каждый раз у нас цветки и плоды. Есть свои секреты, свои преимущества. Мы посадили в мае месяце, вырастили лиану, поливаем ее обильно. Получает она достаточно много света, достаточно много тепла. Начинает плодоносить. В октябре месяце скидывает свои листочки, и мы ее обрезаем как малину. То есть от земли, от почвы оставляем примерно 10-15 сантиметров побеги и укрываем корневую систему. У нас морозы около минус 17, минус 20, до 25 градусов. Мы укрываем ее слоем опилок. Вот в городах, где, допустим, больше морозы, то можно укрывать перегноем, то есть создать ему более плотную подушку. Корни зимуют, на весну, ближе к маю месяцу, мы эту подушку снимаем и из корней выбивают новые побеги. С каждым годом этих побегов будет все больше, естественно от этого урожайность у нас будет больше, сами кусты будут по всей стенке, но радовать нас будут своими необычными цветами, потому что и цветы интересны, и листки интересны, и плоды используют их и в кулинарии, и фармацевтика, и косметология. косметология просто... То есть спектр э, очень обширный. Завариваются листки, как чай, э, э, хорошо действуют на печень, мочеполовую систему. Э, также сами плоды очень полезны, имеют много витаминов. И оно действует, как э, как успокоительное больше и да, да да и на из плодов из семочек, и из листьев в фармацевтике используют больше как успокоительные средства потому что там новопасит есть и вот само лекарство новопасит он из из этих листьев и из этого Але оця Ліана, так, вона, на відміну, від, до прикладу або виноградної лози, або ж тої Ківі, її не залишають. Так? І стовбури її не стають товстіші. в странах более теплых они не вымерзают, они могут быть более толстыми, и есть картинки, где буквально ну, вот такие вот столбуры, можно формировать его. Мы оставим, попробуем, оставим пару веточек, посмотрим, как они себя поведут. Возможно, если это будут уже более деревенелые э, сами столбики, то они тогда уже адаптируются к нашим условиям, и не надо будет их полностью обрезать. Но в принципе, чем, почему мы это делаем? Потому что э, каждый Раз плодоношення и цветение йде на годину побігах. Тому, навіть якщо ми столбик залишаємо, то більше для потому тому що требует кожен раз обрезку. Я знаю, що тим людям, які дуже люблять квіти або як цвітуть так, певні екзотичні рослини, то це як найкращий приклад того так. Он имеет очень необычный цветок, такой э, настолько экзотический, что его сравнивают с райскими цветочками. Оно настолько э, красивое и настолько радует. Очень приятный запах имеет, но ну, такой сладковато-ванильный. И эти цветки привлекают очень много пчел. То есть в садах, где э, ну, не присутствуют пчелы, то есть это является каким-то как, как приманкой. Что касается самих плодов, когда они появляются в дереве и в какой период треба нужно чтобы они дозрели. С момента посадки в мае месяце, около двух месяцев проходит, это примерно идет июль месяц уже когда обильное цветение тогда начинают завязываться первые плоды uh -huh. после того как идет зависть, 70-80 дней до того как плод уже созреет то есть практически два с половиной месяца им нужно чтобы они вызрели как определить что плод созрел он легко отделяется от плодоножки то есть мы берем за плод uh -huh. вот и если дернуть его он легко отделяется мягенький становится тогда считается что маракуя вызрела или либо они опадают и их собирают с земли. Колер изменяется? Э, колер не э, цвет не изменяется, но вообще их есть несколько, ну как вы говорили, 400 видов, но в природе их есть зеленый желтые фиолетовый. фиолетовые. Тише плодоносит? Тише а? плодоносит. Э, э, Значить, зберігання е, около неділі більше їх не зберігати. Тобто краще вживати свіжі плоди, так свіжі плоди, а потім на переробку, на желе, на соуси, на сиропи, е, морожене, в йогурти. Добавки йдуть з приємним вкусом. дуже хорошо сочетається з ківі і на фруктові салати, на різні кондитерські зділя його можна використовувати. Про те, що маракуя росте в Закарпатті, це ми вже чудово бачимо, тому що тут є. Е, Яскравий приклад. А зараз давайте подивимося, як виглядають саджанці і що врешті-решт з ними робити. Ми знаходимося возле саджанців Маракуї. У нас є здесь красиві приклади, саджанця я покажу. Вот, маракуя, как она плетется, что мы высаживаем в мае месяце. Обычно берется два разных сорта для перекрестного опыления. Значит, мы высаживаем один сорт, и расстояние между саженцами получается 50 сантиметров. То есть им потребен простер? Да, для перекрестного чем ближе просто расстояние для корневой, чтобы они могли давать новые побеги, мы даем им расстояние 50 сантиметров. Они тогда хорошо между собой переплетаются, хорошо идет перекрестное опыление, и тогда появляются у нас плоды то есть это один пример угу. вот есть другой сорт они так э, не отличаются по листьям я просто э, знаю где какие у меня сорта они помечены высаживаем второй сорт это наш первый шаг желательно высаживать э, саженцы допустим заблаговременно подготовленную лунку заблаговременно подготовленную почву они любят кислый грунт песчаный поэтому мы свою почву перемешиваем с песком с торфом чтобы были рыхлые почвы, потому что все тропические растения практически любят такую супесчаную, рыхлую и влажную. Любят поливы, очень любят поливы. Даже на листья можно поливать, то есть душем такой создавать, чтобы была чем побольше, чем побольше создавать им этой влажности. Мы посадили эти растения желательно методом перевалки. Я обычно всегда на этом акцентирую внимание, не вынимая из горшка, или аккуратно вынимая, чтобы не разрушать земляной ком. Возможно, просто снимаем дно горшочка вместе с горшочком садим, не боимся оставлять там горшочек, чтобы не повредить корневую, не пообрывать корневую, и тогда растению не нужно просто адаптироваться, опять наращивать этот земляной комнат. Это, ну, э, сам процесс восстановления тогда для них намного проще, они быстрее идут в рост, быстрее нас радуют своим цветом. Какие термины, какие уже век у этого стебла? Это, это получается годичка семочки. из Из Семочки нам плоды, получается, если мы высаживаем в данный период, то есть укрываем на зиму, на следующий год мы уже получаем первое цветение, и первые плоды. Чем старше растение, то есть оно многолетнее, чем оно старше, тем больше у нас плодов, тем больше развития корневой развитие самих лиан больше, потому что оно все время из корня выбивает вам все больше и больше паростков, которые крепятся на сетку, и тогда у нас получается такая общая масса цветков, плодов и в, ну, в лучшем случае с одного, допустим, куста можно до двух ящиков плодов. Ну що ж, друзі, наша програма підійшла до завершення. Сьогодні ми розказували вам про такий екзотичний фрукт, як маракуя. Попереду ще багато цікавих тем. Тож слідкуйте за нами і нехай вам щастить.